Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас на обзоре стиральная машина Siemens E1419 Extra Class. Видео снято с целью демонстрации техники, которую я продаю на сайте OLX. Также можно меня найти на ria.com. Занимаюсь я ремонтом стиральных сушильных машин и также продажей. То есть вся техника у меня привезена с Германии. В этом видео мы осмотрим внешнее состояние и несколько минут работоспособности. Сможете сами оценить на свой слух шумность, ну и в принципе техническое состояние. Давайте начнем с внешнего вида. Вот у нас здесь никелированная полоска такая, Siemens, порошкоприемник. Внутри видим, еще осталась вода, естественно. Она проверялась на разных программах. Здесь чисто, видим, никакой накипи, грязи нет. Здесь есть пазы специальные, вот можно ее обратно поставить, если нужно. Вот, здесь нажимаем, и она выходит обратно, защелкивается. Все. Программа это статус стирки, то есть стирка, полоскание, отжим, конец. Сенсорные кнопки полностью. Видим, также можно выбрать отжим, дополнительные функции, ну и старт, пауза. Вот у нас Extra Class Made in Germany, то есть это более премиальная модель данной модели. То есть там шумоизоляция, еще вот дополнительное стекло, как видим, то есть стекла у нас 2, чтобы, в принципе, оно для того, чтобы, в основном, чтобы если вы поставили, например, хлопок 90 градусов, то есть внутри стекло очень сильно нагреется от воды и вещей. То есть даже если есть маленькие дети, даже если вы сами можете случайно прикоснуться к нему, чтобы не обжечься, поставили специальное еще дополнительное стекло. То есть оно не нагревается вообще. То есть это безопасность превыше всего. Ну, в принципе, Германия. Вот у нас видим форма барабана капельная. Состояние уплотнительной резины. Видим, что нигде ничего не подцвело. В хорошем состоянии. Все вымыто. Еще от проверки вода есть внизу. Давайте еще дверку. Вот у нас модель VM14E193. Вот состояние стекла. Видим, что не затертое, никаких коцок нету от стирки. Закрываем. Также вот состояние передней стенки. Близко, чтобы видно было. Ничего не крашено. Все как было родное, так и есть. Внизу у нас фильтр. То есть откручиваем его, там будет внутри помпа. В случае, если во время стирки вы забрасывали вещи и оставили какие-то ненужные предметы, с помощью этого фильтра там можно открутить и, в принципе, внутри забрать лишние вещи. И желательно, в принципе, это делать каждых там 5 стирок, проверять, нет ли там никаких посторонних предметов. Так, состояние правой стороны, вот ближе все снимаем. Видим, что коцок никаких нету. Машина стиральная в отличном состоянии. Внизу полностью все. Верхняя крышка также без царапин. То есть визуально она вот еще наклейка. Еще при покупке была наклеена. Также VM14E193, 1400 оборотов отжима. Есть коды. То есть штрих-код полностью все. Видим здесь. Также левая стенка. И, в принципе, давайте сзади. Вот она у меня уже подключена к сети. Здесь у нас шланг аквастопа, сливной подключается. Ну, для транспортировки, естественно, это. Потом он отщелкивается, вот, и можете себе, там, куда вам нужно, подставить его. И вот модель VM14E193. Видим, Германия, производство. Шланг аквастопа, в принципе, предназначен для того, чтобы в случае протечек воды блокирует подачу, ну, чтобы, естественно, не залить соседей и самому себе беды не сделать как с стиральной машиной, так и с кухней, ванной, где она будет у вас там стоять. Так, в принципе, она в сеть включена. Давайте вот мы проверим, работают ли у нас все кнопки. Вот, видим, отжим работает, Speed Perfect, Eco Perfect, Knitterschutz, легкая оклашка и
дополнительное полоскание. Все у нас работает. Давайте мы ее поставим на отжим, потому что программу ждать долго, нам нужно 1400. Мы хотим и убрать полоскание. То есть с полным шлетом полоскание отжим. Просто отжим, запускаем. Все, защелкнулся у нас замок. Не открыть. Сейчас запустится помпа у нас. Вот. Запустилась помпа. Работает тихо. Сейчас примерно около минуты она будет отжимать воду, откачивать воду. Естественно, также безопасность, чтобы не запустить сразу отжим, а там может быть еще много воды. То есть система должна выкачать всю воду, прежде чем запустится сам отжим. Потому что с водой отжимать, естественно, нехорошее дело. Это примерно минуту. И, естественно, во время отжима она также будет откачивать воду. Давайте по программам, кому может непонятно. AUS это, естественно, нулевая программа, она выключена. Ковбунт хлопок. Вот Варваш это замачивание. Вот видим градусы у нас. Шнель быстрая стирка. Микс вещи 40 градусов. Супер 15-минутная стирка. При 30 градусах вот у нас уже запустилась она. Спулный шредер это полоскание отжим. Можно полоскание отключать. Откачка воды, воли, шерсть в холодной воде, кальт 34 холодная вода, фейн тонкие ткани 30 градусная и синтетика 30, 40, 60 градусов. Вот, в принципе, у нас уже отжим запустился. Давайте уровень шума вы сами оцените, я помолчу некоторое время. Ну, примерно с такой громкостью она будет отжимать. Сейчас она выйдет на максимальные обороты, и мы тогда ее выключим. Ну, в принципе, ждать не будем это долго, пока она запустит максимальные обороты. В принципе, ставим ее на AUS. И через некоторое время, примерно также минута, откроется нам дверка. Вот сейчас замок заблокирован. Разблокируется замок. И, в принципе, тогда можно забирать вещи. На этом у меня, в принципе, все. Повторюсь еще раз, никаких крашеных деталей, ничего нету в ней. То есть она как была привезена с Германии, в таком состоянии она и есть. То есть технически она полностью проверена. Если были какие-то детали нужны к замене, это все заменено. Вот. И дается, естественно, гарантия предпродажная. В принципе, вся дополнительная информация будет внизу в описании. Также ссылка на мой OLX магазин, там будут доступные контакты со мной. Обращайтесь, удачных вам приобретений и до свидания.